Af clap У меня базовый казак. Вот я из Одессы был там в батальоне, ездил добровольцем уже с батальоном Шторм. Э, вот и чтобы официально, официально я приехал в Азов. Мы не находимся, наверное, в мирном городе, мы находимся. В городе, где идет война. Вот. И этот город сейчас такой опорный пункт. И в любой момент может прилететь э, там, артиллерийский снаряд, да, снаряд града. И, то есть надо по-другому относиться совершенно. Понимать, что ты в любой, абсолютно любой момент можешь погибнуть. У нас есть желание, идея и свобода. А у них нет. А у них есть только оружие. У них нет желания воевать. Это не их война. Я не знаю, зачем они сюда идут. Из-за того, что сказал дядя Путин. Ну, это ерунда. Как я это вижу, да, у нашего народа это накипало, долго кипело, все хотели каких-то перемен, но боялись. Толчок был Майдан, и, как я вижу, да, что агрессор этим воспользовался. А люди все равно хотят перемен. И вот эти перемены наступают. О нього борозняй. Іняйся не ліва. За, тріпочу, хору, трилами, За луна, ти почуть хороми рибами. За лунати не баш, не заручені ми, і з ми цілий полк похне одружений наш. Не заручені ми, і з ми цілий похне.

við dauðin og Песня того родителя диво, ты врушаешься он не кофий. Песня того родителя диво, ты врушаешься он Лично я, лично я из-за сына, чтобы в дальнейшем ему жилось хорошо, за справедливость, за за то, чтобы за то, чтобы люди, которые меня окружали и окружают, да, поверили в меня, поверили в то, что такие, как я, как ребята, вот, могут что-то изменить, изменить довольно-таки серьезно 103. и кардинально изменить, да, совершенно в другом направлении, чтобы страна пошла. Наверное, поэтому.